Станица Должанская, 21 сентября 2025 год, побережье Азовского моря. Я нахожусь на территории базы отдыха «Салют». На улице ясная погода, плюс 21 градус тепла. Температура воды в море плюс 19 градусов. На пляже народа мало, но все-таки еще гости есть. Медузы по берегу встречаются. Конечно, уже не так много их, как было недавно, но все же они еще есть. И всякие их остатки лежат. Так, погодка радует. И ветер хотя бы стих. На заливе небольшая волна. Но вода-то какая прозрачная. Да, такая прохладненькая.